Агрофирма Сидек предлагает сорт кустарникового перца «Костер». Он вот на картинке действительно похож на языки пламени. Этот сорт он является раннеспелым, тоже он декоративный. И для выращивания в открытом грунте, под пленочными укрытиями, и на балконах, и на лоджиях, и в комнатных условиях также он предназначен. Растение прямостоячее, высотой до 35 сантиметров доходит. Плоды направлены вверх у него. Вкус острый. Ценность этого сорта заключается в теневыносливости, высокой ароматичности и декоративности. На одном растении формируется до 100 плодов, 80-100 плодов на одном растении. Рекомендуется для употребления в свежем виде для любителей острого вкуса и приготовления различных приправ, а также для консервации. 8127 номер партии, вес 0,05 грамма. Семена в специальном таком пакетике удобном. Так, взвешиваем. Вес 0,03 грамма.